И всем здорово, Саммерданцы снова. И да, это наконец-таки мой новый влог. Спустя... Сколько времени это прошло, я даже не знаю. Потому что особо-то, блядь, не смотрю. Хотя уже несколько месяцев прошло точно. То есть я до этого еще выкладывал видос, который был удален, потому что не набрал, так вот, вообще по хуйне просмотров набрал, где велик доставал с балкона, кто помнит, тот молодец. А сегодня я решил, точнее вчера еще я решил снять видосик, мы с друзьями сгоняли в лес, собственно там посидели, запекли картошечку, и сейчас, короче, я решил этот момент заснять, вот. И предлагаю вам сейчас этот влог вместе со мной посмотреть. И, в принципе, да. Ну, вложик получился не такой уж и большой. Поэтому... Что сказать? И, кстати, снимаю я вот это вот приветствие уже после того, как все произошло. Потому что произошло это все вчера, в субботу. Сегодня уже воскресенье. 8, сука, августа. Время летит. Тут небольшой бордель происходит. Ну и, в общем-то, еще хотел кое-что сказать. Насчет своего никнейма. Вот меня назвали недавно снюсером в комментариях. Правда, сейчас этого комментария почему-то не видно. То есть он под роликом не отображается просто. Я по поводу вот этого снюсера скажу уже в конце этого видоса. Вот. В конце видоса я отвечу по поводу своего никнейма и все разъясню. Поэтому поудобнее возьму телефончик. И, короче, все. Что еще сказать? Собственно, еще раз скажу, приятного аппетита всем, кто кушает, и приятного всем просмотра. Так что давайте переходить к просмотру влога. Костерок, природа. Заебись, короче. Сука ебаная, блядь. Хули стоишь, ломай тоже. Я их донес, бля. Я тоже нес, блядь. Ну, ты вон хуйню какую-то нес. Вон пусть эти сначала сгорят. Как-то так. А там угли и потом кинешь картохи. Сейчас скоро узнаете, чем он. Сейчас бы лучше картошки Собираемся кинуть. делать. Уже вот сказали. Ой, ты китаец, молчи на. Ой, бля. Один ржач, блядь. С вами, блядь. Ребята. Блин, похуй. Это хуйня. Майня, блядь. Какой-то вообще вкусный. За 3 пизды. А, это уж я снимать не буду. Какое пламя, бля. И чё, попить? 5-литровка, ёбаная. Ну что, нормально. Блять. Дерево пёзнулось. Маленько. Когда ничто похоже на просто пустяк. Просто пустяк. Просто пустяк.
заметил, еще и красные муравьи ползают. Ебать их во все щели. Костер горит, горит. Какая херня лежит. Стоит, Ну. Это правда, да, все нормально. Так много снега на дороге, так много снега на дороге. Ублюдок родился на благе, я курю дури до обег. Мы дышим дым, как дракона. Мы летим вверх на пол. Так много будто как зовет меня Санта-Клаус. Курю на улице, я курю умном как так много я буду сиять. Это так зажжённый. Сети загорят, мы знаем. Сети загорят, ты знаешь. Сук замушенный, сук делай на мне. Чё большой, до взорва пакет. Он со мной в Москве. Сука. Блядь. Ваше здоровье. В общем-то, ребят, на стадии монтажа, то есть я вот сейчас уже почти домонтировал видос, я, сука, заметил, что забыл забыл вставить, точнее не вставить, а вообще записать момент, когда мы уже доставали картошечку из костра и, короче, процесс поедания. Ну, хотя я думаю, не особо это было, наверное, кому-то интересно. Но я хотел этот момент заснять, и в итоге нахер позабыл об этом. В принципе, не страшно. Я думаю, влог и так достаточно получился интересным. Думаю, вам понравилось. Надеюсь, вам понравилось. И пришло время пояснить за свой, собственно, никнейм. Точнее, за название канала, получается. Ну, и написали в комментариях, типа, снюсер. Хотелось бы мне ответить на этот комментарий. В общем, что касается моего ника. Корвус, вот если ты, дорогой мой друг, который вот этот комментарий писал, да, то, что я снюсер, изучал в школе биологию, вам там, наверное, рассказывали, хотя, смотря в каком ты классе учишься вообще. Вот, если вам по биологии должны были рассказать, что есть такое понятие, как такое словосочетание, как corvus corex, то есть ворон в переводе с латыни, с латинского языка. Вот. Как раз таки я решил взять отсюда первое слово. Корвус. Типа, у меня фамилия Воронин, поэтому я решил как-то, скажем так, чтобы, ну как сказать-то, бля, по-русски. Короче, решил взять какой-нибудь такой ник, чтобы он как-то перекликался с моей фамилией. Вот в итоге получилась такая некая производная от моей фамилии. И уже появился такой вот мой ник Корвус. Соответственно, со снюсом это никакого, вернее, к снюсу это никакого отношения не имеет. Абсолютно. Поэтому вот. И не надо мне писать, что я снюсер. Я сразу говорю, я этой хуйней не балуюсь, не увлекаюсь. Я вообще не пью, не курю, даже, чтобы вы понимали. Ну, выпиваю, ладно, по праздникам. Но это так, между нами. Короче, сейчас не об этом. В общем, снюс я не кидаю. Вообще ничем таким не увлекаюсь. Еще раз повторю. И, собственно, как-то так. Вот, надеюсь, что на этом видосике наберется нормально. Хоть просмотры, хоть будет нормальный активчик. Дай бог, чтобы был хороший активчик. Вот. Собственно. Кстати говоря, я хотел еще как-то отснять влог со своего дня рождения, но есть проблемка одна.
там ничего не было особо интересного. То есть мы сначала с друзьями также посидели у меня, там тортик, это все, вся хуйня, поели и пошли гулять. Да, пошли гулять. И все. То есть ничего особо интересного. Этот день, можно сказать, был, да как все, блядь. Тут в прошлом году, ладно, еще можно было отснять. А вот мое 19-летие, это что тут снимать уже тут? Скучно. Короче, как взрослые дядьки, можно сказать, отметили. Пошли, купили пиво Андрея, выпили. Вот. И отметили, короче. Ну, как-то так. Даже получился влог и некий вопрос-ответ. Хотя какой тут вопрос-ответ, нахуй? Здесь я только на один вопрос, даже не на вопрос ответил, а просто на комментарий. То есть вот, надеюсь, я все понятно объяснил по поводу своего никнейма. И не надо мне писать, что я снюсер. Вот. Поэтому вот я сказал, что никакого отношения к снюсу, еще раз повторяюсь, мой ник на ютубе не имеет. Завали. Прошу прощения, надеюсь, мне АП не прилетит за эту песню. Потому что я спалил какой-то отрывочек ее. Вот. Хотя у меня это была некая перебивка кадров. Во влоге. Но я думаю, вы это заметили. Хотя это сложно было не заметить на самом деле. Как раз таки там тоже были некоторые песенки. Использовал я. Надеюсь, что мне не прилетит АП. Просто у меня был такой печальный опыт. С роликом, который первый самый на канале, где мы ползаем по забору дурки. Я там немножечко... Хуй его знает за что. Ну ладно, хер с ним. АП мне прилетело сразу, то есть. Да. А потом уже через некоторое время, через год, мне прилетает... получается, предупреждение и страйк. Предупреждение о нарушении авторского права, как раз таки, то есть авторских прав. И предупреждение, ой, блядь, и страйк. То есть видео мне нахуй забанили. Это уже за спам, мошенничество или введение в заблуждение. Да. Согласен, смешно. Потому что в каком-то, по-моему, я из роликов говорил, хотя, блядь, в каком, я уже не помню даже. Этого ролика нету на канале, во всяком случае. Ни на основном, ни на втором, сразу говорю. По-моему, был на канале с разговорными видео, если не ошибаюсь. Я там говорил, что никаких там нахуй нету ни нарушений, ничего. Никаких букмекеров я не рекламировал. Да и канал у меня маленький. Мне еще рано думать о рекламе. Тем более никого в заблуждение не вводил. Никакой херни, блядь, не советовал там. Ничего либо такого. Поэтому ролик по факту забанили ни за что. Я, кстати, писал подавал апелляцию. На меня послали нахуй. В итоге. Вот. Какая-то такая история. Мне сказали, что нет. Типа, после повторной проверки видео сказать, что вот, что нихуя мы тебя не восстановим. Гуляй, Вася. Чё они там запрещенного нашли? Я хуй знает. Честно говоря. Второй раз у меня еще была возможность написать апелляцию, подать. Но я уже делать этого не стал, потому что, смысл? Если один раз апелляция не сработала, вряд ли она сработает во второй раз. Поэтому как-то так. Вот такая вот тема. Собственно, что я скажу. Подписывайтесь на канал. На этот основной канал. Подписывайтесь на второй канал. Насчет канала с историями из жизни, вот я не знаю. Я не могу к нему восстановить доступ. Я, к сожалению, забыл нахер просто все данные от него. И поэтому... ссылку на всякий случай оставлю. Пусть будет. Если что, можете зайти, подписаться. Если там не будет роликов, там ближайшие... хуй с ним, ближайший вот этот месяц. В течение августа, допустим, да? То значит, можете отписываться нахуй от того канала спокойно. Значит, я не восстановил доступ к нему. Вот. А если что-то появится, значит, все хорошо.
Также еще, как, кстати, создал канал с битами. Вот это, там тоже буду нет-нет до биточки свои выкладывать. Я битмейкер, я уже говорил это в одном из роликов на втором канале. Вот. Что еще хотел сказать? Подписывайтесь также на Инстаграм. Да. Хотелось бы сказать, еще подписывайтесь на ТикТок, но я его уже даже толком не веду, поэтому на ТикТок можете не подписываться. Потому что я на него уже, мягко скажем, хуй положил. Что-то вот я сейчас смотрю статистику, да, на втором канале, у меня вообще просмотры конкретно упали. Пиздец. Наверное. Тихай. Ну, то есть... Вот. 397 просмотров, 92, 42, 23, 37, 14. Надо возвращать активчик, поэтому ссылочка в описании. Переходи, подписывайся. Вот. В общем, что еще? Добавляйся в друзья ВКонтакте. Да, не забывай. Добавляться. Принимаю всех. Так что вот. Также про Инстаграм сказал? Что я не помню. Сказал я про Инстаграм или нет? Ну, короче, еще раз, если что, еще раз повторяю, подписывайтесь на Инстаграм. Вот. Ну и я думаю, на этом все. В принципе, все сказал, что хотел. Думаю. А, еще на группу ВКонтакте подписывайтесь. И на телеграм-канал. Пока не забыл. Сразу же обо всем скажу. Короче, подписывайтесь везде, где я есть. Все ссылки в описании найдете. Вот. Ну и как бы все. Влог подошел к своему логическому завершению. Я думаю, так сказать, в скором времени, я думаю, еще заказать крепление на голову для своей экшн камеры, которая у меня уже, ну так. Короче, блять. Кубик Рубика ёбнулся. Вот такой вот. Ладно. Короче. Что еще можно сказать, блять? Я не знаю. Не хочется затягивать видео. Ну и в то же время хочется еще что-нибудь сказать. Ладно, скажу спасибо за просмотр. Не забывайте ставить пальчики вверх. Кубик ставлю на подставку. Все. Также. Что еще? А вроде все. Больше не знаю даже, что сказать. Ожидайте новых видосиков. Где, возможно, этот видосик выйдет, когда на том видосе, который, ну, где мы лазили по дурке, по крыше дурки, наберет 100 просмотров. Сейчас там уже 79, да, я посмотрел. Прошу прощения. Да, 79. Простите, пожалуйста, 79 просмотров. Так что давайте, набивайте. Для 47 подписчиков на канале, это вообще охуеть. Охуенная цифра. Может, добьем полтинник. И 200 человек также давайте постараемся добить в Инстаграме. У меня там сейчас 192, по-моему, да? Подписчик это. Да. Все 8 человек всего. Ссылочка в описании, напоминаю. Ну, короче, ладно, не буду затягивать. Опять затягиваю концовку. Очень я хорошо умею это делать, поэтому пошел я уже домонтирую этот ебаный влог и пойду, наверное, заниматься превьюшкой для ролика. Буду делать уже превью. Вот. Собственно, что, всем удачи, всем. Не забывайте ставить пальчик вверх, если видео понравилось. Но если не понравилось, можешь и пальчик вниз поставить, я не обижусь. Вот, а теперь всем удачи, всем пока-пока.